Знаете, о чем часто забывают, когда говорят о комнатных растениях? Все часто забывают о циркуляции воздуха. Движение воздуха необходимо, чтобы растения лучше испаряли влагу и охлаждались, чтобы патогенные грибки не могли размножаться и чтобы не перегревались фитосветильники. У меня летом становится особенно душно, поэтому я решил заказать хороший вентилятор для себя и для растений. Его мне подсказала рекомендательная лента Яндекс.Маркета, которая запоминает истории моих покупок и поиска и показывает теперь мне вещи, которые на 100% мне подходят, так что даже не приходится ничего искать. Артикул вентилятора оставил в описании. Берегите себя и свои растения от перегрева.